Столкнулся с такой проблемой, с таким авто. В общем, словил колею хорошую, такую неплохую, правой стороной. Начался хруст какой-то, или скрип, или скрежет, или когда едешь. Рулем вправо поворачиваешь, хрусь, хрусь, хрусь идет. Думал, стойка или опорный подшипник, что-то там разлетелся. Ну, что-нибудь в этой области идет. Идет как со стакана. Хрен, разбирал стойку, смотрел. Опорный подшипник смотрел. Короче, все на свете. Снимал, смотрел снизу, сверху, сбоку, раком, боком. Как только не смотрел. Все идеально. Трещин нема. Хруст идет, в общем, с вот этой стороны. Кто сталкивался с этой проблемой, может подскажет, чтобы подвариться или торпеду сымать, или печку сымать. Вот в этой степи. Вот сейчас начинаю именно вправо руля. Хреново, что сам сама не смогу под капотом этот хруст снять. Но я думаю, слышно. Вот вправо только. Влево ничего. А когда едешь, это с ума сойти какой хруст идет. Еще в сухую погоду. Когда вот дождь сейчас идет, моросит, оно, видать, смазалось, меньше сейчас у меня идет. Вот, снимал стойку, все на свете. Вот это же какая-то трещинка. Но я с той стороны смотрел, где она не сквозная. Ну, это как бы есть трещинка. Тут все идеально. То же самое, когда было светло, ну, оно на камеру можно не видно. Все чики-пуки. Подкрылок сымал, ничего не видно. Все идеально. С другой стороны сымал стакан. И когда рулем шатаешь, стакан, как говорится, шевелится. Если тот нормально, четко, ровно стоит, не шатается, ничего, хрен его знает. А хруст идет, если вот эту беду убрать, вот эту требуху всю, вот эту, вот оттуда, откуда-то хруст идет. Где там, что оно крепится, откуда нам могут трещины дать от стакана. Чтобы подвариться, не знаю, что тут, или печку сымать, или торпеду сымать. Кто сталкивался с такой бедой, не знаю. Подскажите или напишите, может. Где у этих супермашин болячка со стойками, стаканами, со всей херней, блин. Вот сейчас опять покручу рулем. Ну, по прямой едешь, явно это кузов играет. Ну, или когда рулем шатаешь, движение стакана есть. В общем, помогите, кто чем может.
Блядь. Тут и стучать нечему, блядь. Ёбаный насос.